Всем привет! Вы на канале Настя Дав, и в этом видео мы пойдем гулять. Сейчас я по 200 спускаюсь, и мы уже встретимся на совсем другом месте. Мы уже идем на улицу. Офигеть! На улице сейчас где-то плюс 25. Короче, очень жарко. Да, сейчас дождь, наверное, будет, потому что когда я шла за лимонадом, был просто гром. Я думаю, дождь польет, и я сразу побегу домой, и надеюсь, что это будет видео. Да, сейчас я иду на площадку, но мы пойдем круг, и мы сейчас дойду до площадки. И мы встретимся, давайте на уже другой площадке, и будем встречаться уже на других площадках. Вот мы уже идем в другом месте. Да, там уже видно тучи. Сейчас очень вкусно пахнет, потому что я возле продуктового магазина. Короче, у нас супер-мега жарко. Кажется, как на курорте. Ну, хотя мы живем на севере. И у нас зима в полном разрезе сил. И вот сейчас хочу вам сказать, да, что вот там вот, куда я сейчас подхожу, на такую площадку, там очень много людей. Мне даже чуть уже стыдно взять камеру, но все же съемки так съемки. Ладно, сейчас я подойду к другой площадке, и там уже буду полноценно снимать. Здесь более темно, более попрохладнее, что ли. Да. Вот здесь уже очень жарко. Ну, здесь уже как-то похолоднее становится, потому что у нас тучи. Сейчас я зашла за дом, и если я вам покажу, то тучи будет не видно. А вот сейчас я пройду чуть дальше, когда уже будет виден вот этот вот дом. Здесь мою руку видно. Вот, но это не дом, это как-то, ну, не заведение, а, ну, короче, постройка, я не знаю, как это назвать. Ну, допустим, школа. Так, искусство, вот, когда я иду в школу, вы уже все увидите, просто там футболисты, мне кажется, что они меня могут смотреть и запинать меня. Это прогулка в полном рассвете сил, короче. Вот я уже зашла, мне кажется, здесь вроде людей нет. Там только маленькие дети такие. Вот, сейчас вам разверну камеру и, короче, покажу. Вот такая вот у нас погода, и там здесь очень жарко. Из-за этого я сейчас, наверное, присяду на карусельку и буду кататься, потому что очень жарко. Я кроме этого ничего не знаю, что делать. Там какой-то дяденька, эй, ты что ты дальше едем. Слушай, ну там мальчики очень далеко, с девочкой одна. Ну, я думаю, а ты нам не помеха. Да, это мое первое видео из этого. Это как-то того рода блог. Сейчас, если что, мне будет очень неудобно, потому что я не знаю, куда портфель, наверное, вот сюда его брошу. Ну ты гамма. Да, там какой-то мальчик. Нет его здесь. Ой-ой-ой-ой-ой. Качели качаются очень сильно. Я, наверное, сейчас чуть-чуть покатаюсь и начну снимать уже. То есть покатаюсь и продолжу. Сейчас там какие-то уже мальчики пришли, я до сих пор катаюсь, из-за этого не думайте, что там что-то бьют, не знаю, что ковер, наверное, да, ковер отбивают. Вот пыль, если честно, я так никогда не делала, но я сейчас, короче, у бабушки живу, из-за того, что у нас дома ремонт, вот, и, ну, у нас один раз вроде, когда я вот была у себя там, вроде один раз только выбивали ковер, и то где-то, ну, летом, ну, где-то так, или зимой, то есть летом или зимой, я не знаю, когда. Точно не осенью, не весной, прям 100%. Да, хорошо, что стало не так жарко, не так душно, либо я привыкла. А, она сама движется, понимаете? Вот я не качаю ногами, вот она сама движется. То есть ее достаточно чуть-чуть покачать, она уже сама раскачивается. Ладно, давайте я уже как подойду к другой мини-площадке, и я начну дальше снимать. Да, короче, сейчас вот гром даже уже чуть-чуть слышно. Вот, да, вы его все слышали. Сейчас я пойду на другую площадку. Просто он сейчас был еще намного сильнее. Да. Видите? Я на полную руку сейчас. Я думаю, все слышен гром этот. Боже, я его уже не боюсь. Я куда-то посидела прям под молнией, потому что она прям передо мной хлестнула или сверкнула. Вот. Из-за этого я уже ни грома, ни молнии не боюсь. Только боюсь, что она в меня бомбанет, это будет очень плохо.
есть некоторые проценты, что не насмерть. Да, мы сейчас побежим, потому что я очень боюсь деревьев. Ну, если бы не было, вообще бы не боялась ни травы, ни деревьев. Ау, подождите, с меня ботинок слез. Готово. Да, и стрекозы появились очень хорошо. Я в детстве очень сильно боялась. Сейчас я скину себе портфель. А вот так. Это мини-площадка. Да, здесь очень мало места. Но я люблю качаться здесь, на качельке. Мне кажется, все... у меня там что-то дотронулось, или это мои волосы, я не знаю. Вот, вообще очень сильно дети почему-то. Ребят, ой-ой-ой, очень качаться на качельке. Сейчас я чуть-чуть покачаюсь за кадром. И когда я буду подходить домой, бежать, то тогда я обязательно засниму. Сейчас я возле дома, и я уже я уже практически возле дома, ждите меня. Ну ладно, ребят, я уже практически подошла к дому. Всем пока, не забудьте подписаться и поставить лайк. Пока-пока. Да ладно, шучу, мы еще до дома не дошли. Ну вот теперь я уже точно возле дома, ребят. Всем пока, ждите новых видео завтра. Пока!